Вокруг добровольческих батальонов существует масса мифов, сказок, которые в первую половину войны распространялись в России. Сейчас, к сожалению, это распространяет, в том числе и средства массовой информации Украины. Миф первый, что мы никому не подчиняемся. Это неправда. Полк Березы – это полк МВС. Айдар — это Министерство обороны. Значит, МВС, Национальная гвардия. Это первое. Второе. У военных к нам нет никаких претензий. Мы абсолютно не сражаемся за пальму первенства. Батальон Донбасс воевал. Николаевка, Попас, Налисичат, Дзержин, Золотое, Первомайск. Мы вместе, вот втроем, еще когда в мае а, назначались президентские выборы, мы освободили несколько районов Донецкой области, туда ни одна нога сепаратиста не ступила. Мы обеспечили президентские выборы тогда на Донбассе. Значит, в Мариуполе в мае с пуколками детскими отбивали вместе с батальоном Азов Мариуполь нет у нас конфликта, кто больше сделал, кто меньше сделал. Это искусственно раздувается. Второе. Разговоры про мародерство. У меня вопрос к гражданину Юлдашеву. Почему не возбуждено уголовное дело? Почему он вместо этого делает громкие заявления? Военный переворот – уголовное дело. Почему? Потому что цель – это информационная война. Мародеров, людей, которые по пьяную голову убивают своих же товарищей, достаточно в сбройных силах. У нас три человека погибло таким образом от рук пьяных солдат ВСУ. Это общая проблема. Негодяи есть везде. Мародеры, люди жестокие, люди, которые приходят обогащаться, люди, которые не подчиняются приказам, которые пьют. Я выгнал из батальона за полтора месяца более ста человек. Вопрос, готовы мы начинать это очищение себя? Мы готовы. Я знаю, такую же работу проводят мои товарищи. У меня теперь вопрос, а кто крышует все эти банды мародеров, которые потом бегают по столице? У меня вопрос. Судом чести выгоняется группа из 10 человек, которая через месяц при содействии чиновников Министерства обороны, после того, когда мы начинаем в Иловайске, после Иловайска критиковать Гелитея, выходит с пресс-конференции, которая поливает грязью командира батальона, меня в частности, и весь батальон. Это все услужливыми СМИ распространяется. Это вместо того, чтобы эти люди должны сидеть в тюрьме за мародерство. Те товарищи, которые выгоняли их судом чести, половина уже погибла. Кто крышует все эти банды? Для чего это делается? Ведь достаточно таких же псевдоветеранов и вооруженных силах. Почему выпячиваются добровольческие батальоны? Кому они мешают? Я думаю, что мы должны развиваться вместе со всей армией. Мы вот сейчас планируем ехать в США, планируем устанавливать связи, привозить сюда инструкторов. У нас сейчас в Золочеве работает школа сержантов Национальной гвардии. Я вам приведу пример. Для того, чтобы четырех человек нам обучить саперному делу, мы оплачиваем счет 24 тысячи гривен, собираем, люди нам помогают, обычные люди, рядовые, не государство, и отправляем человека в каменец подольский. Мы хотим становиться профессиональными, мы хотим расти вместе с этой армией, но для того, чтобы мы росли, необходимо, чтобы перестали слушать всю эту шваль, которая шепчет в уши высшему руководству державы о том, что добровольцы опасны, о том, что добровольцы это э, внутренняя, э, внутренняя угроза. Это неправда. Мы угрозы только для предателей, мародеров и той нечисти, которая до сих пор вольготно себя чувствует в Украине, которая перепутала московскую прописку с киевской. Для державы, для президента, для правительства, для тех людей, которые действительно меняют систему, мы опора. Поэтому необходимо четко отделить мухи от котлет.